нужда бадиш был наха деждол зинаж ашхамаж мехудуатш нагасана войнихи аз хули аз худуатш кайгырды тахана алил деждол хама алил кабалняка. Религиозные деятели продолжают повторять, ислам ничего общего с экстремизмом и террором не имеет. Причем богословы со стажем практически на пальцах объясняют студентам, приводя реальные факты, чем чреваты последствия вербовки, как перед законом России, так и перед Всевышним. تاخذها قرآن شوية بوصل سجى فين ولا سج شيء رأمي وش شيء رأمي وش شيء فدي ولا خوش سج فين ولا سج تنبيخم ولا خبة تنبيخم خبيو لا إنه جوجة خبيو تنبيخم تا توصل ديال نعط تدسن ديال يغزي خجتسن مستخان وزوج الله عازم خدتسن لا قرآن شوية هدس. Под влияние лжепроповедников может попасться кто угодно. В последние годы отмечается активизация ряда экстремистских движений, в которые вовлекают молодых людей. Делается это намеренно, зная, что завербовать легче всего неокрепшие умы. На уловки грамотных преступников ведется в основном молодежь и наивные пользователи соцсетей. У нас есть на сегодняшний день в республике информация, что есть молодые люди, которые покидают нашу республику. Некоторые из них через Турецкую республику покидают, то есть прибывают и в Сирийскую республику, и в страны арабского континента. Почему это происходит? Почему это происходит? Вопрос. Потому что у нас в сети интернет есть вербовочные элементы, то есть люди, которые завлекают нашу молодежь. Также специалисты АТК настоятельно рекомендуют не ставить лайки, оставлять комментарии и тем более делать репосты фейковой информации и экстремистских материалов. Если к вам непосредственно забрасывается информация террористического характера или призывы на осуществление террористических каких-либо, я не знаю, как лучше даже выразиться, подрыв, можно сказать, или поддержку террористических организаций, у нас за последние 3 года в республике был такой случай, у нас был ученик 11 класса Хаштыров из Альтиева. То есть, в свою очередь, он поддержал репостом, поддержал организацию ИГИЛ. Соответственно, правоохранительные органы его зацепили на этом деле. И утром ребенок пошел в школу, и его взяли, как бы сказать. Все это было зафиксировано. Ответственность за большинство преступлений в сети наступает с 14 лет, а значит, публикациям нужно осознанно относиться даже в юном возрасте. Специалисты говорят, что случаев вербовки среди молодежи немало и в Ингушетии, но компетентные органы своевременно выявляют и предотвращают многие случаи. Ислам – это религия милости и мира, повторяют богословы. Поэтому, когда мы придем к Всевышнему Аллаху и встанем перед Всевышним Аллахом, самое важное чтобы у нас было, что сказать Всевышнему Аллаху. Когда Аллах Всевышний скажет, что вы сделали для моей религии, чтобы мы могли сказать, что мы сделали для нашей религии. Неудивительно, но студенты отдают отчет своим действиям и понимают, что ничего хорошего в экстремизме и терроризме нет. Эта идеология преподносится под видом борьбы за справедливость, чистоту религии, а по факту является средством достижения политических целей и дестабилизации обстановки. Мы понимаем, что это происходит за счет давления на самую, наверное, уязвимую часть каждого верующего человека – это религию. Ее неверное толкование, может, какие-то такие моменты связаны с религией, в общем. И это толкает человека на это. Молодые люди пытаются как-то самореализоваться, им кидают какую-то неправильную информацию, они идут по наклонной. Наша забота, как забота общества, это выпрямлять данную ситуацию, чтобы таких ситуаций в дальнейшем больше не было.
Около 10 лет назад сводки федеральных и региональных СМИ пестрили информацией о совершенных нападениях, взрывах и террористических актах. Сегодня студентам важно не забывать, через какие испытания пришлось пройти региону в борьбе за безопасность. Поэтому так важно не поддаваться на провокации, беречь стабильность и не попадаться на уловки вербовщиков. Зелимхан Калоев, Мухаммад Белакиев, Новости 24.